На пам'ять загиблим і вічна шана живим. Про захист людей похилого віку піде мова далі. З нашою гостинкою, яка завітала до студії, зустрічаєте Наталю Володку, директора Миколаївського відділення всеукраїнської благодійної організації Турбота про літніх. Наталя Анатолійну, чудово виглядаєте і дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую, доброго дня. Я дуже вдячна за запрошення. З вами зустріч завжди цікава, і ми знов підходимо до того, що у незалежному. На отвеку есть такие люди, для которых... Не хлібом єдиним. Безумовно, і слава Богу, що поки у наш час все ж таки ми піднімаємо проблеми, пов'язані із мораллю із духовними цінностями. І, шановні друзі, я зараз хочу запросити вас до співбесіди. Приєднуйтесь, тому що працює телефон прямого ефіру. Ставте свої запитання нашій гостинці, тому що мова піде про ну, знаєте, одні з найважливіших аспектів нашого життя, про сферу, в якій живуть люди похилого віку, про соціальний їх захист. В принципі, цю тему ми піднімаємо. не сегодня только, это мы продолжим цикл бесед, а именно возвращаемся до мониторингу качества создания социальных послуг людям похилого хилому Наталья Анатольевна, что происходит в последнее время, чем занимается Ваша организация, расскажите, пожалуйста. Спасибо большое. Вы знаете, что в рамках нашей деятельности и при активном участии и сотрудничестве с Департаментом труда и социальной защиты населения, а также Николаевского территориального Центра по предоставлению социальных услуг, в прошлом году была создана комиссия по защите, законных, по защите прав и законных интересов людей пожилого возраста. Эта комиссия э, с, работает очень э, успешно. Э, председатель Сапожникова Маргарита Александровна, заместитель э, мэра по социальным и гуманитарным вопросам, очень много, к сожалению, обращений, но бывают такие обращения, которые, в общем-то, э, требуют в большей степени выхода волонтеров, да, беседы. Конкретно на местах? Да, конкретно на местах. И, кроме всего прочего, скажите, своевременная помощь может предоставляться не так быстро, как они этого ждут. Да? Потому что люди, в общем-то, заняты, люди занимаются сейчас, наши волонтеры, изучением ситуации в городе по, э, не только по социальным вопросам, но и многим другим. То есть мы реализуем проект, который будет пролонгированный, он на три года рассчитан. Да. На сегодня он работает 9 месяцев, называется проект усиления подотчетности правительства э, с, помощь, при, с помощью мониторинга пожилыми людьми в Украине. Вот как закрутили. Да, То да. есть сегодня пожилые люди, давайте объясним, будут мониторить те услуги, которые должны предоставить органы власти, да, или в принципе власть для людей. В общем-то, знаете, не только, не просто должны, угу. мы не ставим на этом акцент, мы, то есть мы сегодня, наша задача, да, сообща улучшить ситуацию для граждан Понятно. в городе, в Украине в целом, то есть различные сферы касаясь, это и здравоохранение, это и аптеки, мы в прошлый раз об этом угу, говорили, да. да, стоимость аптек, доступность лекарств, это... Уязвимое домохозяйство, а пожилые люди – это наиболее такой социально уязвимый контингент, плюс еще семьи с детьми. Да? Вот та корзина, о которой мы будем говорить в дальнейшем. На сегодня мне бы хотелось остановить внимание на транспорте, потому что транспортные услуги мы уже мониторим… Ой, это такая тема. мониторим 9 месяцев, и можем сказать, что тема больная, но тем не менее есть и приятные изменения. Правда? Да. Вот буквально… Вчера наша волонтер, которая активно мониторит государственный транспорт, то есть трамвай, троллейбус, да, она отметила, что на остановке улицы Новосельская, маршрут трамвая номер 3, установлена остановка очень комфортная, с, пок, с крышей, угу. да, с, с скамейкой, что очень важно. Очень важно не только для пожилого человека. Это важно еще и для обычного паристичного громадянина. Правда. То есть для семьи удобно, с ребенком комфортно. удобно, комфортно. Угу. Можно присесть, да, и в ожидании транспорта. Потому что, в общем-то, интервал достаточно приличный, да. Мы это все понимаем. И иной раз это, возможно, не настолько важно, да, скажите, Быстрее прибытия mm -hmm. транспорта. Потому что четко на рынке колос остановка, прописан маршрут 6-7, его интервал, и они придерживаются. На многих остановках есть такая информация. Правда, и сейчас это надо отметить, что да. остановки стали вот такими очень приятными и внешние и внутренние, да. так сказать, то, что удобство там, все это, ну, есть лавочки, можно присесть и можно отдохнуть. Пожалуйста. Тогда... Да, то есть здесь мы видим, что действительно местные власти, да, то есть те отделы, которые непосредственно занимаются этой проблемой, они... Решают. Но на других остановках троллейбус, улица Советская простите, я подсмотрю, потому Пожалуйста. что вчера записывала, если от рынка практически ничего нет, чтобы присесть. То же самое, скажите, и с трамваем маршрут номер три, буденова где очень большое количество людей, потому что там и первый, и третий, да? Да. и шестой, и седьмой маршрут, одиннадцатый пересечение, да, есть установлены, скажите, скамейки бетонные. Деревянных покрытий нет. Допустим, летом, ну, даже и летом это некомфортно. Да? Мы хотим, чтобы город наш был красивым. Я понимаю, что, к сожалению, это не э, власть, это, к сожалению, отражение нашей культуры. да? Но все-таки хотелось бы отметить, чтобы на бетонных покрытиях были э, все-таки... Конечно. Как, как что-то, то ли это дерево, то ли это пластик, я не знаю. Но то, что даст возможность нормально себя чувствовать комфортно. А ты, да. Анатолья, можно да. я задам вопрос? На что обращается внимание во время мониторинга прежде всего? Потому что, в принципе, вы описали ситуации ну, вот, конкретных случаев, да? А в принципе, задача мониторинга какова? Это наличие скамейки, так. ее э, в качество, скажем так, угу. да? Вот, это площадка безопасная, то есть, я могу сказать, на рынке Колос и на троллейбусной площадке, и на трамвайной асфальт разбит. Да. Это опасно, то есть это опасно не только для пожилого человека. Мы уже знаем, что профилактика более экономична, да? это опасно для других возрастных групп, потому что лечение всегда обходится дороже. Конечно. Вот, поэтому хочется на это обратить внимание. Далее маршрут номер три. Остановка Севашской дивизии. Это район Садика Петровского. Это, трамвай, да? третий Это трамвай, третий маршрут. А там, если вы помните, а есть Главное да. област... управление практика социального захвата населения, да. куда обращаются люди, да. И не только, опять-таки, пожилого возраста, потому что там отдел компенсации, там сейчас вопросы беженцы, да. То есть там тоже нет. Массовый поток людей, массовый идет поток людей и там нет э, скамечек, где бы можно было присесть. Я уже не говорю о том, что хотелось бы все-таки, чтобы была какая-то крыша, э, крыша да, во время осеннего. Дождь, да, снег, дождь, снег правда, осеннего периода. Вот, чтобы было более комфортно все-таки. Мы знаем, Николаев это ветры, да, и так далее вот, девятая, восьмая военная, вообще ничего нет. То есть ни скамейки, ничего. Мы понимаем, что люди оттуда едут, едут в город, и больницы, и те же почтовые отделения, и все, что имеет, все, куда обращается пожилой человек. Наталья вот, например, собрали вы эту информацию, что, что с ней дальше? происходит дальше? Дальше мы ее обрабатываем, мы ее фиксируем, естественно, отправляем в Киев, мы подотчетны, угу. да, вот, и, конечно же, обращаемся в те структуры, которые ответственный, да, поэтому, когда я смотрела передачу э, по транспорту городскому, мне бы очень хотелось, чтобы на общественное слуш слушание, о которых говорили, пригласили и наш представителей нашего отделения. Вы знаете, мне очень хочется э, опять обратить внимание, что люди в этом возрасте имеют огромное время, да, имеют огромный опыт и очень важно использовать этот этот, простите меня, человеческий ресурс, Конечно. потому что люди этого возраста, это не только голос за гречку, простите меня, потому что так иногда их идентифицируют, а это и очень важный, очень ценный голос, это очень ценная информация. Вы видите, какую работу они Конечно. сегодня проделывают. Поэтому мы можем сказать, что на сегодня отмечено, подмечено, скажем, опять-таки людьми пожилого возраста, что многие транспорты, частные не подъезжает к бордюру, а это тоже опасно не только для пожилого человека, чтобы спокойно выйти. Более того, мы сегодня знаем, что есть бордюры высокие, и сложно спуститься, допустим, проспект Октябрьский, улица Южная, и не за что ухватиться пожилому человеку, и он практически не может подойти, даже подойти к перейти, перейти на другую сторону к рынку. Даже так. Понимаете? Mm -hmm. Светофор работает. Длится в недостаточном времени для перехода. Я обратила внимание еще завода управления и остановка материальная ворота завод заря проект. Там и транспорт, седьмой, да, седьмой и первый маршрут транспорта, переход на другую сторону с какой целью. Там протезно-ортопедическое предприятие, там амбулатория, то есть там и медицинские услуги, и социальные. Надо посмотреть, надо продумать, насколько можно увеличить все-таки продолжительность времени работы светофора. Антонна, Не может пожилой человек бежать. Безусловно, Это опасно. время нашей встречи подходит к завершению, но мы с нетерпением будем ждать встречи следующей с результатами. Я так думаю, что органы местной власти обязательно вас услышат и будет принято какое-то общее решение для того, чтобы жизнь была комфортна для всех. Граждан нашего города, для николаевцев и особенно для людей пожилого возраста. Сейчас нашим зрителям объясните, куда надо обращаться при случае, если, например, будут зафиксированы какие-то еще моменты, на которые надо обратить внимание. Вы знаете, мы находимся в Будину 87, квартира 13. Да? Мы работаем по четвергам. Обязательно мы собираемся в четверг, мы подводим итоги, мы собираем информацию. Это с 11 часов. На сегодня у нас к сожалению, телефон не работает, поэтому в следующий раз я убеждена, что 36 58 18 угу. можно будет э, включать и прозванивать. Единственное, что я еще хочу сказать, обращаюсь, это подмечено, в, к сожалению, практически на многих маршрутах, это уровень культуры. То есть, если инвалиду отказывают, можно отказать корректно достойно, а не грубо обрывая. Да? Единственный маршрут 40, где очень приятный водитель, который не просто правда. всегда предоставляет возможность инвалиду проехать бесплатно, уважает закон, но еще и, скажите, всегда пожелает хорошего настроения. Вот было бы больше таких, наверное, мы бы сегодня все-таки с большей позитивом воспринимали нашу жизнь. Мы работаем над этим, правда, Наталья? Конечно. Всего хорошего, удачи вам. И я думаю, что в следующий раз вы придете к нам с большим большим количеством позитивной информации. Спасибо С результатом. Большое. Я Конечно. Же, спасибо да. большое, спасибо.